В прямом эфире информационная программа «Вести Чеченская Республика». Мои коллеги, я Рамзан Абуев, готов рассказать о самых заметных событиях к этому часу. Ассаламу алейкум. Главное сегодня. Новая стратегия работы. Собравшимися принятый ряд полезных законов. К примеру, бесплатной юридической помощи жителям республик Северо-Кавказского федерального округа. В Грозном стартовала 11-я конференция Северо-Кавказской парламентской ассоциации. Какие темы на повестке? Жизнь в кадре. В Грозном состоялось торжественное мероприятие, приуроченное к Всемирному дню телевидения. Муниципальные преобразования. В Высокогорном Шатойском районе идут грандиозные строительные работы, когда планируют завершить. Взаимодействие между высшими и региональными представительными органами играет ключевую роль в укреплении законотворческой деятельности и межнациональных отношений. Об этом отметил в приветственном адресе глава Чеченской Республики, зачитанном на открытии Северо-Кавказской парламентской ассоциации. Для участия в 11-й конференции в Грозный прибыли делегации депутатов со всего СКФО. Какие вопросы на повестке, расскажет Турпалали Тайсумов. Очередной шаг по сближению сотрудничества и решению общих вопросов в законодательной деятельности. Это одна из целей, прошедшей в субъекте 11-й конференции Северо-Кавказской парламентской ассоциации. Делегации прибыли из 6 регионов, а также Южной Осетии. Для участников прозвучал приветственный адрес от главы Чеченской Республики Рамзана Кадырова. В нем политик выразил уверенность, что польза от мероприятия будет колоссальной. Уважаемые гости, уважаемые участники, рад приветствовать вас в столице Чеченской Республики на 11-й конференции Северо-Кавказской парламентской ассоциации. Взаимодействие между высшими законодательными органами субъектов Российской Федерации имеет важное значение в современных реалиях. Такое взаимодействие может способствовать не только законотворческой деятельности в стране, но и укреплению межнациональных и межконфессиональных связей. Это очень важно в современном глобальном мире, когда общечеловеческие ценности уходят на второй план. Но Россия остается одним из оплотов духовности, культуры, морали и нравственности, где гарантируются равные права и защита всем гражданам вне зависимости от национальности и религиозной принадлежности. Прежде всего, это заслуга нашего многоуважаемого лидера и президента Владимира Владимировича Путина. Именно благодаря дальновидной политике Владимира Владимировича и доверию, оказанному им первому президенту Чеченской Республики, герою России Ахмадхаджи Кадырову, нам удалось выйти из глубокого общественно-политического и социально-экономического кризиса 90-х годов и стать одним из самых безопасных и динамично развивающихся регионов страны. Чеченский народ сделал свой выбор на всенародном референдуме 23 марта 2003 года, определив свое настоящее и будущее – жить и процветать в братской семье народов Российской Федерации. Сегодня мы собираем плоды дальновидных решений. В республике успешно функционируют все ветви власти. Особое место среди них занимает парламент Чеченской Республики, который не только законодательно обеспечивает деятельность всех органов власти, но и активно участвует в возрождении и развитии республики, а также в воспитании молодежи, что очень важно для обеспечения будущего народа. Сегодняшняя конференция имеет важное значение для обмена опытом законодательной деятельности, подготовки совместных законодательных инициатив, выработки общего мнения по проектам федеральных законов, разработки модельных законов субъектов Российской Федерации. Искренне рад, что она проходит под мирным небом в городе воинской славы Грозном. Желаю всем плодотворной работы. Пусть наш общий дом Россия будет крепким, мирным и процветающим. С уважением, глава Чеченской Республики Рамзан Ахмадович Кадыров.
Председатель парламента Республики Южная Осетия Алан Маргиев рассказывает, что для страны приятно находиться здесь. Перенимая опыт, вместе они создают для своего народа такие же благоприятные условия жизни. Пользуясь предоставленной мне возможностью, я хочу поблагодарить за высокую организацию форума и гостеприимство наших сегодняшних организаторов в вашем лице, Шаид Вахаевич, братскую Чеченскую Республику. Для нас, для Южной Осетии, участие в работе сегодняшнего форума, оно, безусловно, очень важно. Мы перенимаем опыт, мы укрепляем и развиваем межпарламентские связи с братскими народами Северного Кавказа. Для нас сегодня это очень важно, особенно учитывая то, что сегодня вокруг складывается довольно-таки непростая ситуация. Сегодня братские народы России и Южной Осетии плечом к плечу сражаются с фашизмом на фронтах специальной военной операции. В Большом зале законодательного органа состоялась официальная часть работы комитетов СКПА. Оживленные дискуссии прошли по вопросам законодательства государственного строительства и местного самоуправления, экономической политики и бюджетным вопросам, социальной политике, науке, культуре и образованию. Предлагается включить в проект повестки дня конференции вопрос об законодательной инициативе Думы Ставропольского края о внесении в Государственную Думу Федерального собрания Российской Федерации проект федерального закона о внесении изменений в федеральный закон об особо охраняемых природных территориях и статью 59 федерального закона об охране окружающей среды. Кто за данное предложение, прошу проголосовать. Против, воздержавшись, принято. Не секрет, что законодательные органы делают работу таким образом, чтобы максимально упростить людям задачу и условия решения тех или иных вопросов, которые возникают в повседневной жизни. Собравшимися принят ряд полезных законов, к примеру, бесплатной юридической помощи жителям Республики Северо-Кавказского федерального округа. Это позволит, в частности, студентам избавиться от лишних бюрократических проблем при поступлении и обучении в вузах и СУЗах. По словам председателя парламента региона Шаида Жамалдаева, данная встреча – это гарантия успеха законодательных органов, которые действуют сообща на пользу народам регионов. Учитывая опыт нашего субъекта в проведении совместных проектов, данная конференция станет мощным толчком для новых достижений в сфере совместной политики, отметил чиновник. В рамках нашей парламентской ассоциации оно предусмотрено. У нас не было соглашения с Северной Осетией. Это соглашение охватывает и социальные вопросы, духовно-нравственные, интернациональные вопросы, культурного взаимодействия, взаимодействия в сфере здравоохранения, образования и так далее. В общем, спектр больших вопросов охватывает вот этот вот договор. Это соглашение. Оно было архинеобходимо, с Осетией у нас его не было. Поэтому это большой результат. Это наши братья, соседи, мы с ними дружим и без этого. Все-таки большая когорта, огромное количество, до 10 тысяч человек наших выпускников с Горского сельхозинститута и с медицинского института, которые сегодня обслуживают нашу республику, выходцы вузов Северной Осетии. Представители официальных делегаций рассказали нашему телеканалу, насколько важным шагом они считают рассмотренные законодательные инициативы и обращения к правительству и Госдуме Российской Федерации. Кроме того, отметили Чеченскую Республику как очень удобную площадку для проведения подобных конференций. Прежде всего, я хочу отметить высокий уровень проведения конференции. Мы рассмотрели много вопросов, повестка была очень насыщенная. Среди этих вопросов, которые актуальны не только для регионов Северного Кавказа, но и для всей страны, было 7 проектов федеральных законов, предлагаемых в качестве законодательной инициативы. Из этих проектов 2 предложены Кабардино-Балкарской республикой, парламентом Кабардино-Балкарской республики. Сразу хочу отметить, что одна из этих инициатив уже поддержана правительством Российской Федерации и включена в календарь рассмотрения Государственной Думы проекта федеральных законов. Мы очень надеемся, что в ближайшее время наша инициатива обретет силу федерального закона. Сегодня рассмотрели более 14 вопросов. Все они касались и таких насущных проблем, которые волнуют наших людей, наших избирателей. И многие из них, я уверен, найдут продолжение в виде законов уже федеральных, которые в дальнейшем помогут нам в регионах реализовывать
те или иные инициативы, которые пойдут на благо нашему народу, нашим избирателям. Поэтому важность данной площадки имеет огромное значение, и мы намерены ее развивать. Мы в том числе обмениваемся и практиками, и опытом, делимся этим. Предложенные парламентами субъектов СКФО новые инициативы пойдут на дальнейшее рассмотрение и принятие, а в следующем году подобная 12-я по счету конференция состоится уже в Карачаево-Черкесской республике. Турпал Алита Исумов, Сайтимин Мусаев и Сайтселем Ампукаев. Вести. Чеченская республика. В стенах телеканала «Грозное» прошло торжественное мероприятие, приуроченное к Всемирному дню телевидения, который отмечается 21 ноября. Помощник главы, министра по национальной политике, внешним связям, печати и информации Ахмед Дудаев поздравил телевизионщиков с профессиональным праздником, а подчеркнув, что работа чеченских журналистов является одной из самых сложных и ответственных. Они ежедневно борются с инфобросами, выдавая только истину о происходящем. Сначала 2000-х тигна остебоец телевиденишка профессионалш больше келт эбахнер шей креативная идея шульш шей олдольш шей подход дольш шей видение дольш молодой специалист бу любую задачу выполнить яш бу вода имма аллар шей прямой функциональная обязанность хилса аша милхат эйленил задача мил мероприятие организовать еза белхеба беза там его веза да имма В рамках мероприятия состоялось награждение. Среди них сотрудники нашего телеканала в войнах. Им вручили благодарственные письма и почетные грамоты от главы Чеченской республики и Министерства по национальной политике, внешним связям, печати и информации. Сразу 3 здания для сельских администраций, двухэтажную мечеть, высоковольтную электрическую линию строят в Высокогорном Шатойском муниципалитете. Преобразования направлены на повышение уровня жизни населения. О темпах работ расскажет Валентина Гусевская. Заезжая в село Нижние Воронды, сразу можно обратить внимание на строящееся здание. Это будущая администрация населенного пункта. Временно ее сотрудники разместились в фельдшерском пункте. Глава региона Рамзан Кадыров распорядился решить эту проблему. И уже в конце месяца объект планируют ввести в эксплуатацию. Здание администрации насчитывает 3 кабинета. Этого вполне достаточно, так как штат сотрудников состоит из 7 человек. В другой части строения разместят участковую службу с камерой временного содержания. Строительство финансирует региональный общественный фонд имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Был вопрос земельного участка. Эти поселения, Ярыш-Марды, Малые Воронды, Дачу-Борзой, Чишки, Пионерской, их только в 2020 году присоединили к Шатойской администрации, относились к Грозненской. И земельный вопрос дертха, и тут же мы вопрос с земельным вопросом решили. Рамзан Ахматович Дейл Рейс Хейл, Недалеко оттуда проводят высоковольтную линию. Район, как и весь субъект, активно развивается, интенсивно налаживается инфраструктура, возводят жилые дома. Поэтому возникла необходимость в электроснабжении. Мы строим ВЛ-10 КВА и установка трансформатора 160 КВА протяженностью 1000 метров. То есть ВЛ-04 где-то около 300 метров. В соседнем селе Ярыш-Марды также требуется здание администрации. Из-за особенностей местности необходимо предварительно подготовить участок для начала строительства, убрать горные породы и разровнять основания. Стоит отметить, что ради строительства перенесли пересекающую его дорогу на возвышенность. У нас была начальная школа с сентября этого года. Сейчас у нас общеобразовательная школа. И еще внутри у нас есть Жома-мечеть. Вот мечеть отремонтировали, капитальный ремонт. Возрождается село. Масштабное строительство ведется в Шатое. Вскоре для жителей села возведут просторную центральную мечеть на 2500 мест с 2 минаретами высотой 21 метр. Сейчас завершаются укладочные работы. Снаружи другая бригада ложит кирпич, а мы снутри бытуем блоками. Связываем блоки сеткой, связываем, чтобы они держались лучше. Мечеть будет двухэтажной. На первом проведут теплые полы. Завершить работы планируют в конце года. Истана, и Тюмкалинский район, и Шаройский район, цигар уабош житель, цигар юртер халбагаз биснеш, пятница, именно охш районе Нислер, год теракучах. На 750 посадочными дацер охча мяждик. Он стахана дуанти на 2500 эзер ах эзер сакчугоч дох мяждик ду, хара дуанти, тон дох соға дут, бады диштон, хара, кузахир ду элла,
أوتيل دكايرو ألا تخندا قاعدة أثر تخنوي فوند كيقول هوي روميكنا أمانوس هقنا أستل ديشتغل جتوي قردلك داتر. Реконструкция здания администрации проходит также в селе Асланбек-Шерипово. Прилегающую территорию уже частично отремонтировали в рамках федерального проекта. Обустраивают остановку. Тротуар до конца школы вахкачил. Окалха донти, администрации, ютишер администрации, глава района то донти, Белхи Бахки на данное время куда есть ремонтью, танбата ремонт чакагю. Все работы по благоустройству положительно сказываются на жизни граждан. Валентина Гусевская, Ислам Нацуров, Магомед Тутаков, Вести, Чеченская Республика. В Муфтияте состоялась презентация новых исламских учебных пособий для образовательных учреждений. Учебники Буслубдин Серлу, разработанные региональным духовным управлением мусульман на основе ислама, издали специалисты телерадиокомпании «Путь» имени Ахмата Хаджи Кадырова. В них учитываются возрастные особенности и содержатся фундаментальные знания о религии ислам. Презентация состоялась при участии муфтия Салаха Хаджи Межиева, министра образования и науки Хошбауди Дааева и педагогов. بالجيجر باخر حقيقة إلى ترتور دا يخش إيش توش حقيقة بولنبر بس خلوش دالتي عبيرتيل دا لشيقية تمسانة ديكنس بيخن بويل ويباتش عنام دا حاجنا أصبحت عقمل عكشنا دا لبوسو بدنا بوسو بدنا ويتيحينا بايد عدويلخ. В общеобразовательных учреждениях Гудеремесского муниципалитета состоялись мастер-классы для учащихся. По словам специалистов IT-направления, данный курс необходим школьникам в процессе их обучения. Современный мир почти полностью компьютеризирован, и знание в этой области пойдет молодежи на пользу. Учитывая, что программные направления высоко ценятся на рынке труда, то мастера по разработке сайтов и написанию кодов скриптов смогут легко найти себе высокооплачиваемую работу. В ходе уроков детям показали особенности этой сферы. Их заверили, что они в любое время могут поступить в специальную школу обучения для закрепления знаний. В современном мире информационные технологии пронизывают все сферы нашей жизни. IT-решения становятся неотъемлемой частью нашего повседневного существования. Это подчеркивает важность IT-специальности среди подрастающего поколения. Мы должны вдохновлять наших школьников на изучение программирования. Для этого в школах создаются все условия, которые отвечают всем стандартам. В региональном управлении Росгвардии состоялась встреча с ветеранами войск правопорядка. Заместители начальника Султан Рашаев и Алавди Исламов отметили, что каждый сотрудник и военнослужащий, посвятивший многие годы служению Отечеству, является гордостью. Вместе с тем, по примеру своих героических предшественников, воины Росгвардии сегодня продолжают обеспечивать безопасность государства, выполняя служебно-боевые задачи в зоне проведения специальной военной операции. Переходя к торжественной части, наградили ветеранов почетными грамотами. Мероприятие организовано по поручению начальника управления Шарипа Делимханова в честь Дня ветеранов войск правопорядка. К этому часу это все события. Еще больше новостей вы можете узнать и на наших аккаунтах в социальных платформах и в приложении «Смотрим». С вами был Рамзан Абуев, и пусть в вашей жизни будут только хорошие вести.